Сколько стоит камин? Достаточно простой вопрос, который интересует очень многих домовладельцев и будущих владельцев каминов. Но не так легко на этот вопрос ответить. Поэтому вот это достаточно большое видео будет состоять из 5 блоков. В первом блоке я расскажу о стереотипных мнениях, почему на простой вопрос, какова цена камина или сколько стоит камин, вы никогда не получите точную цифру. Во втором блоке я объясню, в каких конструкциях, какие конструкции сколько обойдутся, во сколько вам обойдутся, на примере рассмотрения нескольких конструкций. В третьем блоке я объясню, что приводит к увеличению стоимости камина, то есть на что надо обращать внимание, чтобы ваша цифра, итоговая цифра, не зашкалила и не превышала того, на что вы рассчитываете или на что выделен бюджет. Четвертый блок – это о боли. То есть, что же делать, как же быть, если все-таки озвученная цифра или та цифра, которую вам предлагают, за которую предлагают сделать, сильно превышает ту, на которую вы рассчитывали. То есть, разница между вашими ценовыми ожиданиями и предложениями, за которые вам предлагают сделать. И вот эту разницу, то есть что делать и как быть, это будет в четвертом блоке. Ну и пятый блок – это блок объяснения, разъяснения, что вы в итоге получите. То есть взаимосвязь между ценой и ценностью. Поэтому видео большое и готовьтесь к тому, что оно будет непростое, но по крайней мере в нем будет уже четкое понимание, на какую цифру вам рассчитывать и что делать, и как бы ваш дальнейший алгоритм действий, даже если ожидания будут не соответствовать тому, что будет озвучено или то, что вы услышите в этом видео. Сколько стоит камин? Достаточно простой вопрос, но на который нету прямого ответа. Он возникает из-за очень большой проблемы, которая практически всегда присутствует, через которую все проходят, но которая не озвучивается. А проблема звучит достаточно просто. Это неправильная оценка стоимости камина. Почему она возникает и из чего она как бы формируется? Практически всегда на начальном этапе проектирования или вхождения в стройку, даже у ближнего круга знакомых, родственников, тех людей, кто связан со стройкой, кто вам продавал проект, вы всегда будете слышать абсолютно разные цифры, и на основании этих разных цифр почему-то сформируется какое-то оценочное ожидание. То есть, по сути, будет уже сформирована какая-то цифра, которая будет изначально заложена. Но парадокс того, что самое удивительное, стройка – это процесс достаточно продолжительный, не всегда прямолинейный. И, соответственно, не всегда на начальном этапе вам всегда расскажут, в какую итоговую стоимость вы выйдете. Иногда этот коэффициент может взлететь в 2 раза, а если вы попали на какие-то некачественные отделочные материалы или, по крайней мере, с какими-то бригадами вы переделывали какие-то этапы стройки, ваш коэффициент может увеличиться в 3 раза. Поэтому бывают такие моменты, практически всегда они, что цифра в начале на том этапе, когда вы входите в стройку, она одна. Когда вы уже вошли в отделочные работы, это абсолютно другая цифра с другими какими-то требованиями и идеями. И, соответственно, финальная цифра абсолютно третья. Но при этом здесь почему-то все думают, что изначальная цифра, которую они как бы планировали, они в нее войдут. Ничего подобного. И поскольку камин это в большей степени даже не сумма составных частей, из которых он состоит по стоимости, а больше услуга предоставляемая или строителями, или делается своими руками, или по крайней мере с привлечением специалистов. И на этом основании будет абсолютно другое, разное качество, соответственно разная цена, потому что все-таки преобладание услуги над теми комплектующими. Хотя не стоит никогда забывать о взаимосвязи комплектующих, потому что иногда бывает, по сути, как бы разные комплектующие для создания камина приобретены, но они не всегда могут соответствовать. И разные по качеству, и разные по назначению, и разные даже по сроку эксплуатации. Поэтому иногда даже придется поменять что-то. Соответственно, мы выходим в то, что даже когда вам кто-то называет цифру, если вы попали на строителей, то они всегда заведомо будут цифру стоимости уменьшать, потому что они потом предоставят или дополнительную смету по увеличению стоимости, но и опять же доп. Работы. Если даже вы попадетесь на специалистов,
то специалисты тоже надо понимать, там очень сильное разделение. Дымоходчики могут вам сознательно один из этапов не посчитать, то есть это отделочные работы и облицовку. Компании, кто продают какие-то комплектующие, в основном топки, они скажут, это все легко сделать своими руками, поэтому нас не интересует общая стоимость, купить у нас какой-то комплектующий или дымоход, или купить у нас топку. Компании, кто занимается мрамором, они практически всегда будут предлагать какие-то свои отделочные материалы или уже какое-то готовое решение, но при этом очень сильно экономить на функционале, поэтому там будет очень сильный перекос в сторону подачи эстетической части, но уменьшение, занижение того, что другие части, на которые они не специализируются. Поэтому даже если вы подойдете к какой-то из компаний, или к строителям, или тем, кто близко к этой сфере. Иногда бывают такие моменты, что вам не озвучат тип конструкции. И если не озвученный тип конструкции, будет считаться по-разному. Строители будут считать открытый камин, открытого типа. А мраморщики, опять же, будут делать так, потому что им надо заработать на облицовке. Они будут предлагать дорогую облицовку, но открытого типа. Многие компании будут предлагать конвекционного типа, нагрев воздуха. Обратитесь к печникам, они будут считать теплоемкие конструкции. Теплотехники будут считать с водяным контуром, поэтому всегда неозвученный какой-то критерий по конструкции будет приводить к тому, что изначально будет подаваться все-таки в расчете участвовать именно простая конструкция конвекционного типа, потому что он самый недорогой. Дальше мы практически всегда попадаем на такой момент, что, вернее, существует стереотип, что почему-то стоимость камина складывается из трех составляющих. Это из дымохода, это из топки и это из облицовки. Нет, нет и еще раз нет. Практически всегда будет стоимость, итоговая стоимость камина состоять из 5 основных частей и десятков второстепенных. Но пойду с основных. Дымоход. Без дымохода, без естественного дымоудаления, именно естественного дымоудаления, ничего не будет. Нету дымохода, нет камина. Топка – это та часть, в которой сгорает топливо. Конструкция. Конструкция – это уже устройство по перераспределению тепла, потому что мы тепло получили химическим процессом горения, ну а теперь нам это тепло надо перераспределить. Или воздуху отдать, или в теплонакопление, или в воде это предоставить всю эту энергию. Поэтому о конструкции никогда не забываем. Следующий этап, четвертый, который у нас будет всегда в стоимости, это стоимость облицовки. При этом дальнейший этап, самый большой по стоимости, это стоимость всех монтажных работ по сборке этой всей конструкции. Дальше идут второстепенные, но достаточно большие по стоимости работ, но они никогда не озвучиваются, но всегда подразумеваются. То есть, по сути, о них никогда не стоит забывать. Первый – это по дымоходу. Дымоход практически всегда это устройство, которое надо выводить выше крыши. Мало того, что выше крыши, его правильно надо накрыть, чтобы не мешало выходу дыма и не препятствовало отложению частиц, потому что эти частицы могут полностью перекрыть канал выхода. Дальше помним, что рядом еще есть вент-канал, и нам надо дымоход вывести выше вент-канала, предусмотреть. Дальше гидроизоляция. Дальше противопожарные проходки, о которых практически всегда строители забывают, но это вещь, от которой зависит противопожарная безопасность. Дальше дымоход надо как-то обслуживать и чистить, поэтому все лючки, еще моменты, связанные с прочисткой, предусматривать и делать изначально. Следующий момент — это отвод конденсата. Не всегда там через петлю мы можем вывести отдельно в канализацию, поэтому предусматривать какие-то части, в которые все-таки будет попадать конденсат или дождевая вода, если она все-таки к вам попадает. Соответственно, следующие моменты достаточно связаны с противопожарной безопасностью. Это противопожарные проходки, противопожарные разделки, где-то стенки, которые будут нашу конструкцию с достаточно высокими температурами изолировать от дерева, потому что дерево может привести к тому, что дерево самовозгореться. Поэтому вот это все стоит предусматривать. Следующим из моментов, который всегда будет затрачен и будет входить в стоимость, общую стоимость камина,
это стоимость доставки. И вот это логистическое плечо, это не только до города, от службы доставки за город до объекта. Достаточно большой объемный материал, составные части, которые надо, например, топку сгружать вертикально, поэтому это разгрузочная работа. Мало того, что это еще надо все занести и занести вертикально, поэтому логистическая составляющая и доставка всегда будет присутствовать в камине. Дальше современный камин — это подача воздуха с улицы. Отдельно сверлится наружная стена, подается воздуховод к топке, и он еще идет в изоляции, еще устройство регулировки на закрытие-открытие. Это все нужно предусматривать. Топка, она по сути пустая, поэтому всегда или какие-то ножки по увеличению высоты, или какие-то пластины по увеличению теплосъема, или какие-то предусмотренные модули и устройства по ее управлению, отключению, вернее, по полной блокировке работы. Все равно стоит всегда предусматривать. Следующим моментом, который всегда войдет в стоимость работы, если есть у нас какие-то сложные технические решения, это конструкция, на которой уже будет крепиться сама облицовка. Даже если нету облицовки, у нас идет какие-то отделочные материалы, нужно не забывать, что у нас площадь конструкции, в которой спрятана топка, дымоход, трубоподключения, порядка 5 квадратных метров, там выше, ниже, это уже чисто индивидуально. Но вот это все придется еще декорировать, поэтому не забываем, что стоимость опять же раз и добавится. Дальше мы входим к дровам, потому что без дров это как автомобиль без бензина, никуда не поедет. Стоит закупить несколько кубометров дров, дальше их где-то складировать, дальше чтобы они сохли, потому что очень важна влажность тех дров, которые используем. Устройство, чтобы занести это на объект. Дальше какой-то минимальный набор, помогающий нам эксплуатировать. По крайней мере спички или какой-то розжиг, чтобы разжечь камин. Дальше сталкиваемся с тем, что надо как-то почистить, сборки золы. Там помогают очень классно современные пылесосы для золы, которые это все собирают. Ну и, соответственно, если вы приобрели там устаревшие варианты каких-то конструкций каминных топок, это устройство по очистке стекла, причем даже если это сильно устаревшая конструкция, вы будете чуть ли не после каждого раза еще и мыть стекло. Ну и, соответственно, не забываем, что прочистные все элементы, потому что это все надо прочистить и не допустить возгорания сажи. Поэтому вот это большое количество второстепенных факторов, которые все равно будут влиять на итоговую стоимость камина. Но все равно камин считается по 5. Еще не забываем какие-то декоративные ручечки или какие-то элементики маленькие, которые будут влиять на какие-то эстетическое восприятие. Поэтому если мы всегда идем по стоимости, мы все равно как бы считаем, что дымоход 1, 2 это топка, составная часть, 3 это конструкция, перераспределение тепла, 4 это облицовка, 5 стоимость работ. Но ни в коей мере не забываем о тех всех элементах второстепенных, но которые достаточно значительно поднимут стоимость камина. Но поэтому парадоксальный вопрос иногда становится, что если заказчик обращается, например, ко мне и спрашивает, сколько стоит камин, я не могу сразу же поменять вот это вот количество переменных и сказать какую-то фиксированную цифру. Нет, нет и нет. И здесь начинается фактор, который может уменьшить или, по крайней мере, привести к тому, чтобы мы понимали друг друга. Я как исполнитель, а по крайней мере кто-то как заказчик. Здесь вступают уже критерии, озвученные критерии, например, гигантское поле вариантов. Потому что если мы даже берем вариант достаточно простой из недорогого, среднего, и уже дорогого варианта, мы вот эти вот 3 варианта начинаем рассматривать на вот этих вот 5 основных составных частях. Мы получаем 3 в 5 степени вариантов. Это 3, 9, 81, 243 варианта. Это при 3. А поскольку там еще больше, это сотни вариантов, которые надо как бы предусмотреть. Поэтому иногда бывают такие моменты, что кто-то задает вопрос, сколько стоит камин. А я как бы не понимаю, я не телепат, потому что, какой вам из этих вот сотни вариантов именно ваш?
И, соответственно, вот то количество всех составляющих моментов, из которых состоит камин, их же надо, по сути, между собой предусмотреть. Поэтому практически всегда не ждите простого вопроса. В лучшем случае вы получите вилку, что от до, или, по крайней мере, какие-то уточняющие вопросы. Или, например, как это всегда бывает, вы получите, как в одесском этом анекдоте, сколько будет дважды два. А мы продаем или покупаем. В том-то и дело, как мы будем считать и какие варианты перебирать. Поэтому очень важно в этом процессе консультации или какой-то вот на начальном этапе очень четко ограничивать именно критериями выбора. Потому что критерии выбора позволяют именно найти вот этот или оптимальный вариант, или, по крайней мере, индивидуальный, который будет реализован. Причем не стоит никогда забывать о простом моменте, что стройка длительный процесс и будет меняться на начальном этапе, на этапе, когда вы уже войдете в отделочные работы, и в финишном этапе будут меняться какие-то идеи, представления, полностью будет меняться какая-то концепция, под нее будет меняться техническое решение, а под это техническое решение, конечно же, будет уже меняться и стоимость камина. Поэтому вот эти вот все моменты в голове как бы держать не стоит, но по крайней мере о них знать, потому что вот эти все моменты будут влиять на итоговую стоимость камина. Стоимость камина будет очень сильно отличаться на этапе переговоров, когда вы только с проектом пришли, у кого-то спросили, на этапе, когда вы вошли, сделали коробку и там столкнулись с дымоходом. Или, например, на этапе отделочных работ, или на финишном этапе. И вы входите абсолютно с разным бюджетом, с абсолютно разным пониманием ситуации и как вам быть. Потому что никто не хочет жить в бытовке возле недостроя или заморозить стройку. Или жить без отделки в каком-то своем частном доме, ну, по крайней мере, без отделки и с сэкономленным там камином. Поэтому все эти факторы будут влиять на то, что цифра будет всегда меняться. И на достаточно простой вопрос, сколько стоит камин, вы никогда не получите достаточно простой. Вот такая-то цифра. Хотя от многих нерадивых строителей вы всегда будете получать какую-то цифру, которая будет фигурировать, под которую как бы будут подгонять. Но это тоже в корне неправильно. Поэтому вот эта гигантская проблема по неправильной оценке стоимости камина будет всегда фигурировать в стройке. И точно так же в стройке всегда будет фигурировать большая проблема — это неправильная оценка стоимости всего бюджета стройки. И стоит помнить, что стоимость всегда это плавающая цифра. И на разных этапах вы в итоге получите разный итоговый результат.